общий расклад Таро, мысли, чувства, планы, действия в отношениях загаданного человека, или это онлайн-гадание, еще можно посмотреть, что между вами сейчас, что происходит, как это выглядит, получив советы, подсказки, инсайты на ситуацию в отношениях и возможные перемены в ближайшем будущем. Настраивайтесь на себя, на свою ситуацию в отношениях, на мужчину, на свою партнершу, на женщину, ну, на кого угодно, да. И давайте посмотрим, как карты видят сначала вас в отношениях. Ну, вот кто вы в отношениях. Ой, у вас такая, знаете, роль некого такого агрессора, который контролирует мужскую силу. Все, вот кто бы вы ни были, мужчина, женщина, да, вообще карты женские, но здесь и мужские аспекты открыты. Поэтому ваша роль в этих отношениях, она неоднозначная. И вы контролируете в этих отношениях мужскую силу, именно силу. Причем делаете это, ну, это агрессивная карта, достаточно агрессивно, да. Может быть, вы так не считаете, а ваш партнер считает. А может быть, наоборот, вы считаете, что вы агрессивны, а партнер этого не замечает. Вот тут уже смотрите по своей ситуации. Ну, давайте, как карты видят вашего партнера, да. Ой, у вас партнер слуга земли, ну, а слуга – это паж земли. Ну, во-первых, человек неоднозначный. Человек явно с некой тенью. То есть, то ли вы его не понимаете до конца, то ли вы его раскусить не можете. Он может быть инфантилен, ну, эта карта, она, знаете как, она больше о каком-то шпионаже, да, больше как будто бы, знаете, вот на вид этот человек достаточно странный, да, ну вот он как будто бы какой-то шпион, да, где-то стоит, и тень у него еще. Но он пассивный, то есть вы как бы агрессивно контролирующий, а он пассивно наблюдающий, вот так. Поэтому смотрите, тут может быть наоборот. Вы пассивно наблюдающий, а он агрессивно контролирующий. Окей. Хорошо. Давайте посмотрим. Зачем наблюдает ваш партнер? Зачем он следит или за кем? Ну, то есть, что ему интересно? Что в поле его интересов? Ну, тут десятка огня. И здесь такая некая агрессия опять. Ваш партнер наблюдает за агрессией. Все. Если это ваша агрессия, он наблюдает за вашей агрессией. А если это его агрессия, то он наблюдает, как он далеко может реализовать свою силу, свой ресурс, свой авторитет. Также он может наблюдать, насколько вы гибки и насколько вы податливы. Сможете ли вы подчиняться в конкретной ситуации? Ну, здесь, между прочим, идет такое, ну, как бы давление, нападение, да, то есть акт такого подавления, да, это мягкое, говорю. Ну, тут на самом деле не подавление, вы сами понимаете эту карту, да, она здесь, это с цензурой карты. Поэтому, давайте так скажем, зачем наблюдает? Ваш партнер наблюдает за тем, как далеко он может зайти в своей агрессии и насколько вы будете поддаваться, или насколько вы податливы, или насколько вы можете адаптироваться к его давлению. Ну, не обязательно это давление, но это может быть его бездействие, или его контроль, или его ревность. Да? Вот есть некая крайность,
которую он постоянно проявляет. И вот он наблюдает, сколько он этой крайности может дать и как вы можете согнуться под этой крайностью. Не знаю, тут может быть что угодно. То есть от агрессии до, ну, например, скупости или щедрости. Да? Может, он вас, наоборот, забрасывает подарками, к примеру, и наблюдает за этим. Может ли здесь быть? Да, ну, как бы агрессивно забрасывает. Да? Ну, так редко бывает, когда агрессивно забрасывают. Ну, может, бывает, да, вот человек там дарит цветы постоянно, там еще что-то дарит. И наблюдает за этим при этом. Хорошо. Чего он не знает о вас? Вот чего он не знает о вас? А вот чего вы не знаете о нем. Этого вы о нем не знаете, этого он о вас не знает. Он о вас не знает, что вы принимаете его, да, как бы агрессию. Да, он вас вот бьет как бы, да, а вы как будто бы, ну, карта называется принятие, да, то есть, ну, принятие агрессии. То есть вы как бы поддаетесь. Он не знает, он не понимает этого, что вы поддаетесь. Или он не догадывается, что вы поддаетесь. И, может быть, вы недостаточно поддаетесь, потому что, судя по тому, что он давит, да, продолжает давить, он не понимает, что вы поддаетесь. Может, тут уже услышьте это для себя, оно работает для вас или нет. Но также он не знает о вас, что вы готовы с чем-то согласиться, то есть пойти на какие-то уступки, подвижки. Может быть, это не уступки, не подвижки, может быть, вы готовы к какому-то компромиссу или принять какое-то решение. Принятие, да, аспект. Окей. Чего вы не знаете о нем? Вы не знаете, он честен с вами или нет, справедлив он или нет, и не знаете, готов ли он быть вашим партнером честно, открыто, откровенно, ну, то есть справедливость. То есть не знаете, что вас может ждать дальше именно в союзе с этим человеком. Также вы, может быть, не знаете правды о каких-то документах, потому что все-таки это справедливость, и вы действительно половины не знаете о нем, да. По весам, здесь вообще лев, но это весовая карта. Не знаете его характера, видите, как много здесь, да. И, может быть, просто еще много чего не знаете, потому что здесь идет как бы наблюдение. Ну, как минимум половины вы и его половины не знаете, вот так. Хорошо, давайте тогда, ну вот как бы с точки зрения духа, да, посмотрим. Вот у нас иногда шестой карта идет, дух или нет. Вот сегодня я хочу духа. Как дух видит это? Здесь дух видит женщину мягкой. Ну, здесь всадница воды. Вот. И дух видит, что здесь есть очень сильный, агрессивный мужчина. Здесь опять лошадь. И женщину видит... Он видит женщину мягкой, но это не факт, что женщина себя так проявляет. Просто дух видит женщину мягкой, мужчину непонятным, с большой тенью, черный конь, да, тени тут есть, тут конь он есть, и мужчина может быть на вид белый конь, а на самом деле черный конь, то есть его тень мужчины, то есть дух видит мужчину не до конца, как минимум, понятным, известным, изведанным, да, вот, что женщина как минимум половину от мужчины не видит, не знает, не понимает, не слышит, вот так. Ну, вот такое интересное идет здесь. Хорошо. Что именно контролирует женщина в этих отношениях? Ну, женщина, скорее всего, контролирует энергию огня, энергию интима, близости, сексуальную энергию, да, и интерес мужчины к себе. И здесь такая карта, она прямо об этом. Что контролирует мужчина в этих отношениях?
неверно задан вопрос. Давайте спросим тогда. Раз неверно задан вопрос о контроле мужчины, возможно, он много чего контролирует, да, судя по всему. Почему он настолько агрессивен с вами? Ну, например, он там грубит, обещает вас физически как-то на вас воздействовать или обещает вас вычеркнуть из своего списка, забанить. Ну, к примеру, да, то есть вот почему он так агрессивно с вами? Агрессия может быть любая. Причина. Возможно, он видит вашу независимость, видит ваш интеллект, что вы умны, что вы не боитесь его потерять. Это он понимает, скорее всего. Здесь женщина курит трубку. Да, моя бабушка курит трубку. Трубку курит бабушка моя. Да. А здесь о том, что легкость, дым, да, то есть женщина не боится чего-то. То есть какое-то бесстрашие он слышит, видит, понимает, знает. Оно бросается в глаза, ясность. Но также туз воздуха – это всегда интеллект. Поэтому ваш интеллект, ваше бесстрашие, ваша легкость заставляют его напрягаться. Давайте спросим, вообще это ваш партнер или нет? Мужчины могут спросить, это моя партнерша или нет? Здесь колесо фортуны. Ответ – да. Но. Всегда же есть но. А но в чем? Но. В чем? Но в чем? Но, да. Но в том, что нужно изучать ситуацию с разных точек зрения. Подходить друг к другу с разных точек зрения. Смотреть на себя с разных точек зрения. Но ваш ли этот партнер, он вам по судьбе? Вам судьба, вот колесо фортуны, здесь десятка, да, это колесо фортуны. Но опять-таки нужно смотреть ситуацию с разных сторон, изучать ее. Вот видите, я изначально почувствовал, что вам не хватает информации, как минимум женщине, 50% о черно-белом коне. Возможно, это и мужчина точно так же здесь 50% не понимает женщину. Да? Возможно. Хорошо. Какова вероятность у вас на совместный брак, если это для вас актуально? Почему я задаю этот вопрос? Во-первых, принятие, во-вторых, судьба, и в-третьих, справедливость. Тут уже прям понятно, что о союзе. Да? Вероятность на совместный брак. Отказ. И тут нужно понимать, то ли мужчина будет отказываться, то ли женщина будет отказывать. Кто кому откажет. Пока вероятность низкая. Хорошо. Но если у вас все-таки тяга такая, что вы не хотите отказываться, или он не хочет отказываться, да, то что сделать, чтобы дух, да, мы в территорию духа, чтобы эти отношения стали более естественные, мягкие, да, больше духа было, да, духовности в хорошем смысле, да, именно. Давайте. Что сделать, на какие шаги идти, чтобы смягчить эти отношения, да, или было больше чувств? Тут дьявол прям выпадает. Пойти на какой-то дьявольский ход. Не знаю. То есть, смотрите, дьявол кроется в деталях. Мы сейчас посмотрим этого дьявола, когда дойдем опять до духа в следующем ходу. То есть, нужно идти на какие-то ухищрения, манипуляции, возможно, даже на темные шаги какие-то. И на ухищрения, да, вот так. Ухищрения, манипуляции, хитрости. Может быть, даже на темную магию. Может быть, на магию как таковую. Да, там она может быть не обязательно темная, но по дьяволу, если это магия темная.
А если по, ну, например, по светлой магии, то, ну, как бы по дьяволу, то, ну, по светлому, да, пойти, если вы понимаете, что темное не ваше, то идти на светлую магию, да, вот так. Ну, окей, пока так, да. То есть для того, чтобы эти отношения были, ну, более гармонично, нужно идти обращаться к дьяволу. А у каждого дьявол свой. От магии до каких-то хитростей. Хорошо. Давайте так скажем. Здесь комбинация вожделения и контроля. Боится ли вас потерять ваш партнер или партнерша? Боится ли, есть ли страх потерять? Потому что здесь агрессия еще, поэтому и страх. Он боится вас потерять, но ему не нравится, когда вы этим манипулируете. Если вы этим манипулируете, это его злит. Но он боится. Здесь вот так. Да, боится, но злится, когда вы этим манипулируете. Что вы неправильно понимаете в этих отношениях? Лично вы. Что лично вы неправильно понимаете? Вы неправильно понимаете наказание. Это раз. Вот оно прямо, карта выпадает. Где-то вы неправильно понимаете... Ну, Нептун это все-таки светское что-то, да, идет. Может быть, вы не понимаете его общество. И, то есть, наказание неправильно понимаете. То есть, может быть, он вас не наказывает, а вы этого не понимаете. Или он вас наказывает, а вы этого не понимаете. То есть, само наказание вы неправильно понимаете. И, может быть, вы неправильно понимаете друг друга, потому что вы из разных слоев. То есть, ну, например, вы из простых людей, он из аристократов, например, да? Или наоборот. Но вы еще также не понимаете, что поскольку эти отношения как бы вам по судьбе, то испытания или наказания, которые вы проходите, вы должны проходить. И, может быть, вы не понимаете, за что вам эти наказания, но это часть этой судьбы, получается, да, как бы объединяя или пытаясь объединить судьбу, идя на различного рода ходы, в том числе по дьяволу, вы попадаете еще в 12-й аркан, да? Он здесь называется наказание, а вообще это аркан висящий, да? Или подвешенный. Что он четко, ваш партнер, четко усведомив, да, понял, что он четко понял о вас. Вот ясно, ясненько так понимает, четенько, да. Вот так. Что он четко понял от вас, о вас? Ну, во-первых, если у вас есть близость, то ему с вами классно, да, горит. И, возможно, он чувствует, что и вам с ним хорошо, если у вас есть близость. Но если у вас с ним нету близости, то, возможно, он понимает, что эта ситуация его раздражает еще сильнее. И что он может понимать, что вы источник раздражения, внутреннего конфликта, внутреннего. Пятерка огня – это внутренний конфликт всегда. Вот. Ну, мы имеем здесь такую страсть и такую игру, в принципе, да, поэтому он может еще понимать, если вы с ним играете, и если вы знаете, что вы ведете с ним какую-то игру, то он это может понимать. Имейте это в виду. Давайте так спросим. На что он готов согласиться, да, вот так. На что он готов пойти в ближайшее время по отношению к вам? Но он готов пойти или будет готов пойти. Так, кстати, это немножечко и о будущем может быть. Он готов пойти на диалог и на некое сближение, но держать дистанцию при этом. Это дистанционная карта. Диалог и сближение на дистанции.
диалог на дистанции, сближение на дистанции, слышите, да? На что он не готов. Или к чему он категорически вот тут будет отказываться, отталкиваться, упираться до последнего. Ну, во-первых, он не будет вредить себе, он будет отказываться действовать не в своих интересах. Это карта чисто мужских интересов. И он не готов отказаться от контроля ситуации и, знаете, как от своей линии отказаться, да, вот как он видит ситуацию, да, вот как он хочет, вот так он будет продолжать. Все-таки король огня, да. Хорошо. Давайте немножко поподробнее о дьяволе. Дьявол кроется в деталях. Какие детали у этого дьявола? У этого дьявола могут быть детали следующего характера. Во-первых, партнер может быть категорически против близости с вами. Это уже смотрите по своей ситуации. Либо у партнера могут быть еще альтернативные партнеры. Либо третий вариант, тут уже смотрите, да, как ваша ситуация. Партнер очень ревнивый. Огонь, огонь, огонь. Наказание. То есть, применяя к своей ситуации ревность, дьявол кроется в деталях ревности, соперницах, соперниках и полном закрытии в себе, да, то есть он не будет подпускать, да, вот прямо до агрессии, вплоть до агрессии. Ну из-за чего? Из-за внутреннего конфликта, скорее всего. Или какой-то болезненной ситуации между вами, вспышки, да. Что его вот больше всего раздражает, бесит, и он вот в этом подзастревает по отношению к вам? В чем он с негатива подзастревает к вам? Ой, ну я смотрю, или он такой вспыльчивый, но это по отношению к вам, да, то есть либо вы его бесите, это вспыльчивость, либо вы вспыльчивые. Но опять-таки, когда вы не боитесь его резко потерять, да, поворачиваетесь к нему спиной и как бы отталкиваете его, это его начинает бесить. Да, или он в этом застревает. То есть это вводит его стрельца, как говорится, в скорпион, да, или его Марс в скорпион, особенно мужчину. Поэтому здесь вот давайте так скажем. Ну, что ему тяжелее всего простить в связи с вами, это ваш такой разворот и ваше отталкивание его в сторону. Ну, это все-таки карта отдаления, и отдаление таких любовников, да, отдаление, любовники, да, а здесь оно есть. Поэтому применяйте к своей ситуации, да, смотрите, может не ваше, не берите тогда. Давайте спросим, если он вас наказывает, зачем, с какой целью он это делает? Ну, например, он раз наказал, 2, 3, 4. Вот зачем он наказывает вас? Так это вот умеренность, это искусство. Месье знает толк в извращениях, да? Ага, или в наказаниях, да, или в наслаждениях наказанием. Ну, давайте так скажем. Наказывая вас, он как бы оттачивает свое искусство. В этом есть его искусность. Да. Такой немножко сегодня психологический расклад, но в этих нотках или нотках психологии вы найдете какие-то свои, подберете свои ключики, да, к себе и к нему в том числе, возможно, если вам это нужно будет после такого расклада сложного, да. Окей, хорошо. Сегодня расклад для тех, кто любит думать, адаптировать к себе, к своей ситуации, рефлексировать, да, и
помогать себе самому при помощи карт Таро, да, и это все-таки метафорические карты здесь больше. Поэтому причина его вашего наказания, она заключается в том, что он сам кайфует от этого и где-то наблюдает, что вы где-то тоже от этого какой-то кайф можете получать. Ну, здесь компромисс. То есть, по сути, наказание является неким компромиссом, и вы где-то его принимаете все-таки, да? Не, вот принимаете, вот здесь, вот он. Вот эта карта принятия, да? Окей. Ну, хорошо. Давайте дальше посмотрим. Если кому-то актуален вопрос, есть ли соперницы? Именно они. Соперницы есть ли? Ну, здесь страшный суд, да. По страшному суду как будто бы они есть с одной стороны, но как будто бы с другой стороны их и нет. Если вы чувствуете, что что-то нечисто, то они могут быть. Они могут быть. Почему он отдаляется к вам, от вас? Почему? Причина его отдаления. Или истинная причина. Ну, может быть, соперницы, да, опять, или соперница, вот, или соперник, если женщина отдаляется. Может ли здесь магия быть по Луне? Да, потому что рядом страшный суд, Плутон и рыбы, поэтому рядом может быть и темная магия, и что угодно, да, вот из такого, из темного. Поэтому его отдаление может быть связано с магией, с нечистым и соперничеством. Какие у него планы на ближайшее будущее в связи с вами? Да, он вам готовит какой-то подарок. И этот подарок, он как будто бы гораздо больше, нежели он уже делал. И этим подарком он что-то докажет. Как снять напряжение? Вот здесь вот как бы как снять напряжение? Как снять напряжение? Напряжение в этих отношениях снимается близостью, сближением, благим намерением изменить ситуацию к лучшему. И инициатива, и здесь женщина проявляет инициативу, но если смотрит мужчина, то инициативу может проявлять мужчина. Вообще карта показывает пассивность мужскую и женскую активность, поэтому эта активность должна быть мягкая, но напряжение можно снимать сближением, и нужно снимать сближением, в том числе тактильное, может быть вербальное, то есть все способы хороши, особенно вот на материальном уровне, да, то есть если это возможно физически сделать. Поэтому чем вы ближе физически, тем меньше напряжения между вами. Как ни странно, хотя дистанция здесь у вас увеличивается. Но дистанция у вас увеличивается из-за вот этих двух карт: Луна и суд. Загадывайте желание. Какие цели он преследует в отношениях с вами? Его цели. Но смотрите, это грандиозные цели, с одной стороны, да, а с другой стороны, преследуя эти грандиозные цели, он может все разрушить, осознанно или неосознанно. Поэтому он может преследовать цель все разрушить. Но здесь и сейчас это может быть и так. На какой компромисс в отношении с вами он готов пойти?
Эх, смотрите, здесь художник рисует картину, да, такого, ну, уже после, да, того, как отхлыстали, да. То есть на какой компромисс? Он готов как бы наслаждаться или рисовать картины, да, или участвовать в процессе, где вы после вот этого вот такого, ну давайте назовем его этой экзекуции, да, какой-то, позируете, да, то есть он готов наблюдать, как вы, ну, условно говоря, страдаете. Пока так. Но, возможно, где-то есть ход через это. Есть ход на сближение. Это влюбленные, карта влюбленных, да? И вы влюблены в свое дело, он в свое дело, да, и где-то есть компромисс между этим. По сути, на какой компромисс он должен пойти? Или может пойти? Он готов пойти на компромисс, где вы дадите каждому из вас заниматься или делать то, что ему нравится. Вот здесь вот это я прям красиво ложится здесь. По-другому никак не скажешь. От чего надо срочно избавляться в этих отношениях? Давайте спросим. Страшный суд все-таки это как избавление идет. Что тут явно лишнее или кто тут явно лишний? Да? Здесь нужно избавляться от короля воды, от мужчины скорпиона, рыбы и рака. Но здесь нужно избавляться от неконтролируемых эмоций. Если от кого, то мужчины водная стихия, если от чего, то от эмоций. Хорошо. Луну проверим. Магия ли это? И если это магия, то на что она влияет? Да? Скорее всего, это магия, вызвана она треугольником, тройка воздуха, и влияет она на тепло или холод между вами. Если между вами прям сквозит холод или отторжение, да, возможно, это рассорка. Это именно вид магии, как рассорка. Что он ценит превыше всего в вас, и это как бы не дает ему куда-то деться, убежать, уйти и так далее. Либо ваше бесстрашие, либо зависимость от него. То есть он ценит либо вашу смелость, либо ваш страх его потерять. Может ли у вас он быть здесь? Да, может быть. Может ли у него быть страх этот? Да. Будете ли вы вместе? Как интересно эти две карты сегодня резонируют. И я сам не буду отвечать на этот вопрос, а вы скажете точнее вот так. Будете ли вы вместе, когда эти карты выпадают в такой последовательности? Все будет хорошо, оставайтесь на связи, услышимся. Пока-пока.